Я хочу сестры, с миром. У нас сегодня будет молодежное служение, и вы услышите молодежные песни, молодежные проповеди. Не часто это делаем, но когда Бог дает, мы забываем, слава Богу. И я должен был подготовить заставку, я сделал и забыл, так что извиняйте, будем читать Библию. Там был стихотворение, был написан. Чтобы узнать тему нашего молодежного служения, давайте откроем Матфея. 11 глава, 12 стих. Матфея, 11 глава, 12 стих. Там написаны такие слова. Истинно говорю вам, изрожден, ой, извиняюсь, 12. 12 стих. Одни же, же, Иоанна Христителя до ныне Царство Небесное силой берется, и употребляющие силе восхищать его. Мы взяли последние четыре слова, последний час стиха как тема нашего молодежного служения. Это царство небесное сила берется, и употребляющая сила восхищает его. Тут этот стих, этот часть стиха можно понять не с нескольких сторон, может быть два-три понятия этого стиха. Но как мы хотели преподнести этот стих в нашем сегодняшнем молодежном служении это то, что в нашем мы должны прилагать какие-то усилия. Вопрос почему? В Библии написано, да, это жизнь, а, спасение это дар. Вот так написано в Библии, спасение это дар. Дар Божий это жизнь вечная. Когда мы получаем какие-то подарки, мы никакому усилия этому не прилагаем. Тогда вопрос, почему мы какие-то должны усилия прилагать к нашему спасению? Давайте я хочу провести свой как бы, пример в своей жизни. Когда ты становился христианином, я понял, как ты должен прилагать усилия. Ты должен сказать греху, греху нет. И это, это просто так не дается. Ты должен положить какие-то усилия. Ты должен в воскресенье пойти на собрание. Это тоже сразу не дается. Это тоже усилия. Ты должен говорить своим друзьям, которые тебя склоняют на грех, на плохое, сказать нет. Это тоже усилие. И в этом ты прилагаешь, хотя ты получаешь спасение когда. в этом ты должен прилагать какие старания усилия, потому что просто так оно не даст. Мы не можем получить этот дар и просто ожидать, что все нам даст вот так. Ничего. И моя тема сегодняшнего служения записана тим, вторая Тимофея. А, моя тема сегодняшней проповеди записана в 2 Тимофея, 2 Тимофея, 2 глава, 3 стих я бы хотел бы мою проповедь более направить на наше молодое поколение, может, на молодые пары, на молодежь. Давайте откроем 2 Тимофея, 2 глава, 3 стих. И, а, итак, переноси страдания, как добрый воин Иисуса Христа. Никогда, не, никогда не давал название моей проповеди, сегодня хотел сказать, назвать мою проповеди «Мы воины Иисуса Христа». Я думаю, как никому, воинам на поле битвы надо прилагать большие усилия. Очень большие. Надо... Я, даже, я никогда не был на поле битвы, слава Богу, но я уверен, что они очень стараются, они отдают свою жизнь, чтобы победить битву. И вот мы, Павел, называет и говорит, переноси страдания, как добрый воин Иисуса Христа. То есть, то, то, что в этом стихе я вижу, что мы, Христиане, во Иисуса Христа. И битва наша написана, давайте откроем а, Ефесянам 6, глава, 12 стих. Там написано, против кого битва наша, Ефесянам 6 глава, 12 стих. Я извиняюсь, я прочитаю с 11. Облекитесь во все оружие Божие, чтобы нам можно было стать против воздействия дьявольских. Потому что наша брань не против Ипот. Не против крови и плоти, но против начальства, против властей, против мироправителей, тьмы века сего, против духа злобных и небесных. Наша война не против, не против других стран, не против других солдат, а наша война против дьявола. И эта война намного важнее, чем, та, чем войны, которые сейчас происходят в миру, потому что это война за нашу жизнь. Где мы проведем наши где мы проведем нашу вечность, вместе с Богом или без Бога. И вот это я хотел поговорить о том, что мы воины Иисуса Христа. И воин, даже воин на поле битвы, который настоящий воин, особенно мы, воины, воины Иисуса Христа, должны иметь какие-то характеристики, которые описывают нас. И я для себя я выписал несколько, которые мне показались самые важные. Во-первых, воин, воин, он, он последователь, он верит, он следует за своим а, военачальником, за своим командиром. То есть, куда командир ему говорит, мы идем туда, он туда идет. И так же само мы в христианской жизни, когда Иисус нас призывает к одному делу, мы идем за ним и подчиняемся ему. Мы не можем, если мы просто отказываемся делать то, что нам говорит Иисус, и мы не, не следуем за им, мы, уже тогда теряем вот это такое важное качество последователя. Другое качество отсюда выплывает, что воин, он послушный. Воин Иисуса Христа послушный. Солдаты, воины на поле битвы всегда исполняют приказания своего командира. И это очень важно, они не спрашивают, они не подают, иногда подают вопросами, почему так, но в своих мыслях, но они идут и выполняют четко то, что им приказал. В Библии Бог нам очень много оказал о послушании Богу, что если мы любим Иисуса, если мы любим Бога, мы будем ему послушны. И если мы хотим быть добрыми воинами Иисуса Христа, одно из ваших качеств – это быть послушным нашему Богу. Третье качество воина Иисуса Христа – это он сильный. Он сильный и, я сразу включу, он храбрый. Я когда еще был, может, молодым, может, э, в своем как бы, подростковом возрасте, я любил фильмы про войну. Я всегда восхищался этими воинами, какими храбрые сильные они. С собой гранаты заграждали Они просто были сильные люди. И... Хотелось бы как, вот таким когда-то сильным быть, как они, как мне в фильмах показывают. Я не знаю, как на самом деле, но это было интересно. И вот я, приняв Иисуса Христа, я стал воином Иисуса Христа. Но теперь, чтобы быть хорошим воином, я должен быть сильным. И сила наша в нашем Боге. Филиппийцам 4, 4 глава, 13 стих. поздняйся. Филиппийцам, да, 4 глава, 13 стих, написаны следующие слова. Братья, я извиняюсь, я наверное, перепутал. Я перепутал, но я, я вспомнил, я, я, я знаю, стих написано, я не помню, где написано, написано, все могу укрепляющий меня бой. То есть, сами по себе мы не можем быть такими сильными, как бы мы хотели быть. Но в Боге, в Боге мы, быть, мы можем настолько быть сильными, насколько Он нам даст. Потому что живя на этой земле, мы должны быть сильными, strong enough просто сказать нет греху и просто идти за Богом. Это надо сила большая. Храбрость это тоже очень надо. Потому что наш противник это дьявол. Это, это очень большой дьявол, это не шутки. И когда мы приходим к Иисусу, вот только тогда он начинает нас штормовать, начинает нас искушать. Потому что когда мы без Бога, он нас не так трогает. Он, он знает, что я человек без Бога. Зачем ему что-то над ним трудиться? Но когда мы с Богом, вот в тот момент он начинает нас, начинает нас искушать, там, испытывать, начинает нас планять на плохие вещи. И вот это постоянная борьба. И к этому надо сила и храбрость, чтобы идти против дьявола вместе с Богом. И насчет храбрости я хотел сказать, э, написано в Римлянам 8 глава, 31 стих. Там, я, я извиняюсь, 8 глава, 31 стих вроде да. Я прочитал, а что же сказать на этом? Там сверху делать. Если Бог за нас, то кто против нас. Вот эти слова, они просто как бы тебя, ему найти это слово, но они придают такую свежесть или храбрость. Потому что ты помнишь, ты знаешь, что Бог с тобой. А если Бог с тобой, зачем бояться? Это с нами не кто-то другой, с нами не президент, с нами не другой человек сильный, с нами сам Бог. И в таком случае задается вопрос, зачем бояться? Так, вот это, чтобы мы, чтобы мы не боялись, чтобы мы поняли, что Бог с нами идет по нашему земному пути, так что не зачем бояться. И еще хотел сказать, что а, вернуться к Тимофею, 2 глава 3 стих, там написано сначала, и так переноси страдания. А в Римлянам 12 глава а написано, и так переноси страдания как добрые воины Иисуса Христа. А Гримлянам 12 глава 12 стих написано, в скорбе будете терпеливы. Настоящий воин Иисуса Христа Он будет терпелив. Если вы представьте себе поле битвы, вы можете представить, что воин может быть поранен, ему много очень боли надо перетерпеть, страданий, может голод, жажду, но он терпит. И Бог к этому нас призывает, чтобы мы терпели страдания и переживали это все, потому что страдание как раз и терпение наше и возрастает. И последнее, и мне кажется, это одно из таких тоже главных качеств воина Иисуса Христа, это хидознак вой". вой не сдается. Можно пройти жизнь, воевать против дьявола, против греха, в конце концов, сдаться. Я могу в своей привести тоже бывают моменты, когда ты просто готов бросить руки и, и сдаться, потому что ты видишь, как проблемы наступают, когда жизнь рушится, когда ну как будто все уходит ко дну. И в таких моментах ты хочешь просто бросить руки и все сдаться. И в таких моментах Бог говорит, не сдавайся, потому что при теперь до конца получит свою награду, он получит жизнь вечную. И хотел бы я привести пример из Ветхого Завета. Это, я очень люблю эту книгу Иисуса Навина. И он для меня является... Он такой хороший был мужчина, я думаю. Он был храбрый, он был воином. Он был настоящим воином Иисуса Христа. Когда мои семь мира, он передал Иисусу Навину свою, как бы, задав, свою... свою роль. Он должен был вести израильский народ и в обетованную землю. Там немало того, что было храбрости, силы, стараний. И он, и он это сделал. Он слушал Бога, и он читал, в конце концов, что он завоевал ту землю, которую Бог ему обещал. В нашем случае обетованная земля – это, это небо. Мы все это знаем. И мы, как в Иисуса Христа, Господь нам дает, дает ответственность, чтобы мы какие-то предлагали усилия, чтобы мы были храбрыми, чтобы мы были непозривыми, были сильными, были старательными. Даже если дар это, как сказал, дар это бесплатно, но к этому, когда мы отъем жизнь в Иисуса Христа, мы начинаем воевать против дьявола. Мы становимся воинами, и это очень надо много сил и стараний. Но самое, мне кажется, главным, почему, почему самое лучшее, лучше ничего нету, воевать за Иисуса Христа. Потому что мы можем быть 100% быть уверены, что мы не проиграем эту битву, мы не проиграем игру, можем проиграть битву какую-нибудь, но война, война будет выиграна Иисусом Христом. Тогда задается вопрос, зачем выбирать мир, зачем выбирать грех, когда мы знаем, что это все будет уничтожено? Зачем нам выбирать проигравшую сторону, если мы можем выбрать выигравшую сторону и вечность жить с Богом? Так что мое желание, чтобы... Все мы старались быть хорошими, добрыми воинами Иисуса Христа. Аминь. Аминь.